Да, вот это страшная тема, когда ломаешься зимой на трассе. Вот не повезло чувачку, будут его, короче, тянуть. Интересная такая приспособа, короче, будут тянуть задом наперед. Цепляют вот такой рычаг и соединились. И вот такой красавчик будет тянуть, ну такой же, точно. Но это очень дорого стоит. Вот так вот. Так что зима непредсказуема. Поломки зимой — это холодно, не